Всем привет! С вами Лекс, специально для журнала Dice & Rise. С небольшим видеообзором музыкальных релизов, среди которых новинки года ушедшего, а также ранее издававшиеся альбомы. Весь музыкальный материал для сегодняшнего выпуска предоставлен независимым музыкальным лейблом Dark Nagar. А начнем мы наш сегодняшний видеообзор с альбома челябинской группы, который называется All I Called Bleed, а альбом называется Burying the Past. Это официально изданный дебютный альбом группы, вышедший в 2011 году на Dark Nagar Records. По данным лейблам, альбом разошелся сравнительно небольшим тиражом по меркам мировой музыкальной индустрии, но продавался не только в России и странах бывшего СССР, но также и за рубежом. Альбом состоит из 9 песен, очень сильный музыкальный материал, тексты группы англоязычные, авторство принадлежит вокалистке группы. Что касается внешнего оформления альбома, он в себе содержит 8-страничный буклет, который очень красочный, содержательный, информативный, имеет в себе тексты песен, фотографии, а также основную необходимую группе информацию. Как я уже сказал, это очень сильный музыкальный материал, очень качественно записанный, аранжировки группы на высоте. Честно говоря, мое мнение, что этот альбом достоин быть в коллекции каждого любителя качественной тяжелой музыки.